Всем привет, с вами старика, и я иду в опасный поход. Я буду лазить по останкам дома, которые в любой момент могут разрушить. Ну ладно, поехали. Привет. Сейчас я прохожу возле заброшенной заправки. Она уже не в действии, но если здесь немножечко помаячить, то может пойти охранить. Но драконить мы его будем после того, как вернемся с развального дома. И... Так, это будет, наверное, мое второе видео. Я начинаю свою карьеру. Пока что я решил снимать сольно, то есть один. Но в будущем планирую снимать с друзьями. У меня уже есть прекрасный друг на примете, это Дон Скотт, то есть Герман, и админ Про. Есть еще также друг Данил Волошко, но он скоро переименуется как Канавка. Ржачный, конечно, ник. Ладно, встретимся возле практически на развалине. Мы выходим из-за угла и видим, вот оно, бывшее шикарное здание. Родители его называют холодильником. Ну и я тоже. Ладно. Что рассказать? Я здесь уже был не один раз. Ну, я здесь много с друзьями. Люблю попрыгать. Сразу скажу, это не очень устойчивое место. Но, как сказать, несколько серий я буду посвящать своим приключениям на жопу. Уж такой вот я человек. Окей. Скоро я уже зайду в это здание, так что камеру я выключать не буду. Вам, наверное, будет интересно, как я буду падать на свою жопу. Но, увы, вы этого не увидите, потому что я все-таки уже человек обычный. Итак, встретимся. И вот я перешел небольшой холмик и подошел к этой деревне. Да, не сказал бы, что место благоприятное. Но зато здесь, знаете, как прикольно. Ой, прикольно. Итак, начинаем свою супер съемку. И вот, я начал идти по этим разрушенным останкам дома. Здесь я бы мог перепрыгнуть, но камера мне мешает. Ладно, придется. А давайте пройдемся на мое любимое местечко. Тут как бы не очень так тяжело пройти. Потому что прикол в том, что приходится ходить по, так сказать, стенам. Но это не так уж и страшно, я бы сказал. Вот. Это прикольный вид такой. Да, если не снимать вот это. Итак, идем. И вот мое любимое местечко. Не, ну вид их правда уживать вообще круто. Ребята, знаете, я думаю, что вы мне даже немного завидуете. Ну ладно, продолжаем. Я возвращаюсь обратно. Раньше я любила здесь ходить, но стало это небезопасно, так как кирпичи начали сильно шататься. Извините, но иногда мое лицо может не попадать в камеру, так как здесь тяжело идти, и иногда приходится все-таки камеру немного опускать резкими движениями, поэтому качество видео хуже. И еще из-за того, что я как бы не опытный оператор, я только начинаю снимать. Ладно. Теперь я буду вместо своего прекрасного лица снимать саму эту. Я ее назову москвич, наверное, потому что она и вправду вся такая раздолбанная, как москвич. Поехали. Итак, я спустился. Теперь опять поднимаюсь. Нет, обратно. Наверное, голос мой тоже будет плохо слышен, но это не страшно как. Так. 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 Я сказал, камера будет конкретно так. Ну, вот здесь раньше была наша с друзьями база. Вот видите, мы даже окошко выколотили. Но потом у нас как бы много таких филов, которые все ломают. Потом, в следующий раз, если наберется, давайте, 50 лайков, я отстрою эту базу, как она была раньше, и сниму ее заново.
Да, я сниму именно заново это видео, специально для вас, не только за 50 лайков. Да, капец. Честно, я жалею, что сюда пришел. Может быть, материала мало для вас. Но знаете, как мне страшно. Надеюсь, вы не останетесь равнодушны к моим видео. Сейчас я только что чуть не улетел вон в зал. Вообще не круто. Очень. У нас Крым очень жаркая страна. Я говорю именно страна, потому что Крым для людей необъятная родина. Ладно, пускай. Сейчас идет мощный ветерок. Из-за этого может меня плохо быть слышно. Ну что ж, встретимся через минуточку. Итак, я иду по стене высотой около 50 метров. Специально для вас. И сейчас я включаю свою рубрику «Упади на свою задницу». Упади это в переносном смысле, так как я не хочу падать с такой же высоты. Но зато я пойдусь по столбу, который стоит не очень безопасно. Стоит жопа стене называется. Надеюсь, столбик в этот раз и не подведешь. Почему я говорю не подведешь? Потому что до этого я снимал целых 5 кадров. Это было жестоко ходить. Ладно, пошли. We are the champions, my friend. We are the champions, my friend. Туда я не пойду, там уже все развалено. Вон, видите? Не страшно, я туда не пойду. Ну, специально для вас, это же рубрика «Упади на свою жопу», так что идем. Я зря согласился. Зачем я создал эту рубрику? Ребята, стоп, шатается. Все, я обратно. Там подпоры есть. Фух. А то я думал, сейчас полечу. Как красиво. Мост. По мосту я пройдусь потом. Ладно, все, возвращаемся. Пока их правда не сделал то, что, как называется рубрика. Ветер прям сносит, я боюсь. Ладно, идем спокойно. Ветер меня не снесет. Итак, я добрался до стены. О, боги, спасибо, что вы меня спасли. Аллилуйя. Извините, что голос немного пищит, но как бы все-таки орать надо, чтобы ветер заглушить. Ладно. Ну, как бы вот она вообще как выглядит, эта развалина. Ну, хотелось бы, чтобы я здесь лез, но рубрика «Упади на свою жопу» уже закончилась. А вот там вот как раз-то очень эпично лайк. Ну ничего, когда наберется 50 лайков, я повторяю, что я сниму домик, а если наберется больше 50, например, на десяток больше, то есть 60, тогда я слезу с той штуки с рубрикой «Упади на свою жопу». Ладно, сейчас встретимся через минуточку. Итак, я порядка проголодался. Хочу пиво. Только я ее не достану, потому что камера мешает. Ладно, слезаем. Идем бродить по, так сказать, аптекам. Итак, если вы хотите, чтобы я снял вторую часть холодильника, так сказать, тогда вы должны набрать 70 лайков. Это дело много, да, много, но не говно. Но там, я бы сказал, так интересненько. И там я создам свою вторую рубрику «Поползай как низко». Я буду ползать там по туннелю небольшому. Причем туннель в диаметре около 40 сантиметров. Думаю, этого мне хватит. Вот почему вы меня хотели съесть, наверное, да? Представить. Но я не полезу. Ну там, в общем-то, ничего не интересного. Я там потом вылезу. Прыжок. Нет. Извините. Там тоже ничего интересного. Здесь тоже, там мы были. Там еще собака. А вот здесь вот мне нравится больше. Вот. Дорожка хорошая. Вот так вот проходим по камешкам. Ну и, наверное, придется уже заканчивать мою съемку. Ладно, пока. Совсем забыл сказать. Не забывайте
ставить лайки и, разумеется, подписываться. С вами был Муэто. Всем покедова!